Там я уважаю глубоко Рашкина Юрия, и он ведет передачи с полуидиотом Цимбалюком, ну он конченый, он вообще ж не разбирается ни в чем. То он поспорил, что Трамп приедет на 9 мая. Я знаю, что Рашкин не жирует, он очень скромно живет, то не надо спорить с этими дурачками на такие деньги, на 2000 евро. Он не приедет на 9 мая Трамп в Москву, а вам придется заплатить этому цимбалюку 2000 евро. Не спорьте. И вообще, у Рашкина сейчас много эфиров, и из них половина, он не знает на что трейдинг, только какой и как. И много с такой ваты берет у него интервью. Но я глубоко уважаю этого человека, Юрия Рашкина. Очень ясный и трезвый ум, и прекрасная дикция. Я с утра общался чуть-чуть, нас познакомила моя подписчица, и уже как бы друг мой, проживающая в Бостоне, с Юрием Рашкиным, и мы, в общем, в чате переписывались. И я вчера смотрел его в ОХ, там, где вот этот у нас есть прикукуренный, конченый роман, он же Цимбалюк, но я его не переварю просто органически. Оно такое чмо надменное. И он начал этого Рашкина оскорблять, ну, штырять. И грубо разговаривать. Юра, ты меня достал, там, ну, такое все. Прямо в публичном му. И он себя под таким мнением, вот это кракозябло, что мама дорогая. Я же написал Урашкину, ну что вы себе, ну что вы позволяете вот этим чмошникам вас <coughs> крепить. Ну и зашел разговор, я ему объяснил, что вы, говорю, вы не знаете людей, с кем вы общаетесь. У вас массово корреспонденты, которые у вас будут берут интервью, это люди вчерашние, журналисты Медведчука, которые просували тут русский мир <coughs> десятилетиями. А теперь они ваши спикеры, они с вами говорят, вы их не знаете. И вы <coughs> общаетесь с кем попало. Как говорили там в восточных пословицах, лучше поголодать, чем есть, что попало. Я объяснял же ему, начиная от этих всех молодых журналистов, которые работали на Медведчука, а потом включают синдром Лени Рифенштейн, что «Я, я для Гитлера снимала только фильмы, я не строил, а концлагеря Дахау. И заканчивая тем же самым неусловным Виталием Портниковым, который в молодости был завербован КГБ СССР, по моему мнению. И отменена была по, по отношению к нему пятая графа-еврей из закрытого города Днепропетровск, ракетостроителей, он был переведен на службу в Москву. И там долго строил свою карьеру. И дорос до людей, которые бегали в окружении этого Незеленского Ельцина и носили этот галстук, флаг России. Потом он был командирован, ну они же как попы, у них же все по уставу. Если у журналист, то все. Особенно если международник, то все, пиши пропало. Это минимум Юрий Швец, минимум. А потом он был командирован в Украину, в Комсомольскую правду газету. Да. Как и, например, друг очередной Юрия Рашкина, этот Эйдер Муждабаев. Он был второй, главный редактор Комсомолки, да, по-моему. Что с накрашенными ногтями. Сейчас они все великие друзья Украины. И потом Виталий Портников был прикреплен к полномочному представителю Путина в Украине Севковичу. И, ну, они так долго работали. Это трио было. Севкович, Княжицкий, Портников. Севкович отжимает какой-то телеканал, забирает у них лицензию путем рейдерского наезда. И на этом телеканале главным редактором появляется Виталий Портников. Вот так они работали. Долго. Когда я Севковича начал заходить, Виталик прикрепился к, к, к Петру Алексеевичу Порошенко. И там стал обитать. Он снял галстук Российской Федерации, кроватка на украинской мове. И начал исполнять, что он бандеровец. Начал осуждать тех, кто с молодости едет покорять Россию, забыл свою и т.д. и т.п. Ну и я как бы искренне предрасположен к этому человеку крашкой, но я говорю, вы же понимаете, нельзя на маму обижаться, если она ребенку говорит, как правильно сделать. У мамы опыт большой. Чтобы вы не влезли двумя пальцами в розетку там, или не упали с балкона. Для этого нужна мама. А так как вы в нашей стране в инфопространстве не Бенни то я вам чуть на пальцах рассказал, что вы на 70% общайтесь с в с с андонами. А он мне написал в конце, зря вы так, зря вы так. Да, ну, что ж, и, и опыт сын ошибок трудных, и гений парадоксов вдруг. Если друг оказался вдруг и не друг, и не враг, а так. Это в лучшем случае. Нужно же понимать, что к условному судоплатову, да, ой, коновальцу, которому стоит красивый памятник в Литве, по-моему, в Литве, он же был гражданин Литвы, потому что он работал на Гитлера, на Абвера, и у него были документы гражданина Литвы, то, ну, по другой фамилии, он же не был канавалец миру, то к нему приехал такой же самый, как и он, <клес> в вышиванке с украинским, галичанским акцентом и привез ему цукерок, во вен любил конфеты. И это был Судоплатов. Сейчас же вот эти все знаменитые дронщики, которые убивают нас, они называются Судоплатовцы. И он его взорвал. Оторвало пол головы, и грудная клетка и сердце вылетело. Его в Бельгии взорвали. На метров 30 с ресторана. Поэтому надо знать, с кем трешь шкуру. Я как на блатном скажу. К сожалению, что он к нам досталось телевидение вот это все, это сплошное УССР, продвигатели русского мира, но они сейчас как маски лицедея переодели, одели а <клёх> патриотов. И выбор, конечно, у нас небольшой, с кем давать интервью. Ой, только могу посочувствовать Рашкину, господину Рашкину.